собственно, вот что хотел бы сказать, продолжая некоторые здесь выступления, что, первое, надо говорить правду, да, вот это призывали, надо говорить о причинах, а, собственно, почему же так все получилось, почему в 2014 году президент говорит о том, что нам надо восстанавливать технологический паритет, фактически, потому что, что так получилось, откуда это взялось. Так вот, собственно, я, собственно, об этом постараюсь работать в рамках отведенного времени сказать. Значит, вот основная идея, как я вот доклада, Проблема в либеральной нашей левой либеральной политике, которая, так сказать, как была, так и есть. И в тех документах, я сейчас, собственно, постараюсь показать, которые и были, и есть, и пока они не меняются. И поэтому эта точка зрения мало что изменится, несмотря на все призывы, которые здесь прозвучали, и наши пожелания. Сейчас, так. Ну вот, смотрите, вот с чего. Это аргументы и факты. 2004 год. Не считаем наши заботы. Ну и заметьте, наше дело ⁇ это один из крупных финансовых компаний, так сказать, автор. Наше дело ⁇ зарабатывать деньги для акционеров. Наша цель ⁇ зарабатывать деньги. Да? Другой ответственности у нас нет. Уважаемые коллеги, это ничего не изменилось, как бы так и осталось, пока эта как бы, политика, которая проводится, она вот нацелена на то, чтобы компании зарабатывали деньги. Вот теперь вопрос как. Концепция промышленной политики 2005 год. Смотрите, что здесь, собственно, есть. Государство. Государство чем занимается? Оно занимается созданием условий для этих компаний, чтобы они зарабатывали деньги. Инновационная деятельность определения вели, понимаете, сами принципиально новый с новыми потребительскими качествами. Вот я сейчас не буду в силу ограниченности времени, но если вы внимательно почитаете этот документ, то на самом деле под инновационной э, деятельностью работы и услуги. В мире это совершенно не так. Мир держится не на работах а на услугах, а на продуктах с высокой добавленной стоимостью. Но здесь, если вы посмотрите, особенно последнее замечательное, применение инноваций, э, экономия затрат, с, создающих условия на такой, на самом деле речь идет просто о снижении операционных э, затрат. Понимаете, То есть, инновации это снижение операционных затрат, а не создание нового продукта. И реально дальше что имеется дальше? У нас основные показатели какие? доля внутренних затрат, доля предприятий, доля национальной продукции. Конечно, если вы вкладываете в снижение операционных расходов, у вас все эти показатели растут. Все хорошо, все замечательно, вроде бы, да. Вот, ну и дальше, что мы, собственно, видим. Стратегия, науки, инновации. Вот, да. На этом документе построен вот ряд других документов, в том числе Институт развития. Видите, что такое Институт развития? Я член, так сказать, команды технологий Сколково. Вот недавно общался с представителем венчурной компании. Это финансовая компания с минимальным риском. Они тоже, на самом деле, основная их задача – зарабатывать деньги. У них, они несут ответственности за реальные новые технологии. Понимаете? То есть все зарабатывают деньги, а не, соответственно, продуктов с высокой стоимостью. Значит, вот, пожалуйста, итоги некоторые. Вот глава Росмана интервью, да? Видите, в России четыре проекта госпрезати Google. Ну, Google тоже в том свет вообще, понимаете? Тем не менее, Дмитрий Афан говорит, а чтобы догнать Google на да 20 лет. Это означает, что да, вот либеральная политика, она не способна, понимаете, так как это было в советское время, за 4 года там создать атомную лодку, здесь надо за 20 лет ждать. И что же, мы, как мы будем решать, это надо наша задачу. Фонд Сколково тоже, что у них по Дусам. Видите, я долго приставал к ним, что такое успех Сколково. Наконец сказали, 200 миллиардов интегральный результат. Я говорю, кажется, да? 135 миллиардов внесли. Из 200 миллиардов за 10 лет, это как? А что? Хорошо, хороший процент. То есть, понимаете, вот же, на самом деле, о чем речь. Итоги, стратегии, собственно, разработаны на основе этого же документа. Знаете, первая стратегия, вот она, один из итогов реализации стратегии. Российская инновационная система ориентирована на имитационный характер. Естественно, понимаете, она потому что занимается не созданием новых продуктов, а снижением операционных издержек, которые позволяют имитировать это все дело. Ну, соответственно, дальше вы видите, очень скромные, так сказать, вот, планы. Восемь раз, заметьте, планируется доля российский, это действующий документ, его никто не отменял. Заметьте, на двадцатом году мы планируем на два процента повысить, на порядок вроде, да, но это в 8 раз меньше Китая в 2008 году и в 8 раз меньше США в 2008. Так, значит, вот тоже тот результат. Российская молодежь, не инженер, это министр образования Клинов. Инженеры технические направления попали даже в первую десятку абитуриентов госслужбе хочет работать каждый пятый россиянин. Были третий молодых россиян, в целом, 35. Вот, собственно, результат этого всего, понимаете. Это политики, на самом деле, которые направлены на зарабатывание, а не на созидание. Прогноз научно-технологического развития. Вот тоже недавно документ утвержденный. Ни одной цифры. Заметьте, вот все на 72 страницах, вот 6 цифр, в общем, забавных очень, я бы сказал но ни одной цифры, которая бы действительно определяла, какие сказать, результаты мы должны достигнуть. Наметьте, энергии, вот я специально взял, энергии, эффективность энергосбережения. Угрозы, низкий уровень, тепла. почему? Почему в 2014 году, в 2013 году, году? Почему это так? Анализ никакого нет. Почему это произошло? Что надо сделать дальше? В документе ничего этого нет. В отличие, так сказать, от, обращаю ваше внимание, это документы Департамента энергетики. Заметьте, цифры очень ясны и понятны. Транспорт сажает две трети потребления нефти, снижение потребления 15%. Значит, дальше. Атомная энергетика. Снижение стоимости АЭС с 15 миллиардов до 12 миллиардов. Лидерство США в области ядерной энергетики. Цель ясный и понятный выстрел, Понимаете? Альтернативные заболевания источники. За счет биотоплива на 20% сократить потребление. Цифры, цифры и цифры. Ясно и понятно установочные, правильно? На основе чего? А вот этих самых суперпроизводительных высоких технологий. То есть, на самом деле, без вот этих технологий они не видят, как достичь вот этих результатов. Вещи связанные, ясные, понятные. Там тоже цифры есть, здесь 18-й Значит, Пожалуйста, вот тоже стратегия, 13 год. Что здесь это, по информационной технологии? Что мы здесь видим с вами? Та же заунывная песня. Малый бизнес, государство, не вмешивайся. Да, мы создали, вот заметьте, здесь внизу очень видно, долгосрочное вмешательство государства позволит создавать основу всего не отрасли. Отрасли это малая компания только, понимаете, которая занимается программным обеспечением и услугами. Теперь, видите, неприязанность средствами производства не является особо привлекательным инвесторов. Ну, плохонькая отрасль. но ничего, давайте ее развивать, давайте дальше вкладывать деньги. Когда давайте посмотрим. Все-таки в реальном секторе экономики, но это не работы услуги. Это инвестиции в создание продукта с высокой добавленной стоимостью, который приносит компании основную долю прибыли, обеспечивая как генерацию новых, создание следующих, как бы, да? так и контроль мирового рынка. Вот этого нигде нет, ни не в одном документе, и, соответственно, вот это основная проблема. Пожалуйста, вот вам результат такого подхода. Это извлечение из списка компаний с оборотом более 100 миллиардов. Вот это рейтинг на самом деле реальный, а не всякие шахтанские и все прочие. США имеют там около 60 компаний, 3 из 20, 21 компаний, из 60 это американцы. Вот здесь 3 из них приведены, видите, ЭПЭК Солнце, а все направления. Китай, заметьте, две компании, Он на втором месте там по этим самым Германия, Volkswagen, Daimler. видите, две компании, 404 миллиарда. Для справки суммарно АвтоВАЗ э, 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 и КАМАЗ 40 миллиардов 10 раз. Понятно почему, потому что занимаемся действительно, как здесь было правильно сказано, чужое оборудование, чужие технологии, добавленная стоимость не будет такая, как естественно, никогда. Россия, две, Газпром, УКО. Но заметьте, Китай, Китай, две нефтяные компании, 700 миллиардов оборотов. Вот туда надо смотреть и понимать, и разбираться, почему это происходит. Значит, вот, пожалуйста, по IT. Четыре компании США, здесь перечислены, которые входят в этот список. Полтриллиона суммарных оборотов. Россия, АФК система и плюс Ростелеком 0,04. Они в этот список не ходят, они дальше. Почему? А потому что услуги решения. Услуги решения, они продукты с высокой добавленной стоимостью. Вот эти у нас э, всеобъемлющие услуги решения не будет никогда. Мы не будем никогда на первых, на первых, местах, пока мы будем заниматься услугами и решениями. Инициатива президента Буша, несмотря на то, что. 2006 год. Наметьте, я уже много раз об этом говорил, но вообще никаких реакций нет. 2006 год. Повышение конкурентоспособности, сохранение, заметьте, да, самой инновационной нации в мире путем усиления нашего, то есть комплексное решение, технология, наука, образование. С 2007 по 2010, 40 миллиардов, 2010, следующий, и сейчас готовится в 2014 году еще на три, так сказать, комплексная такая программа. Вот куда надо смотреть, что надо законом уже принимать. Государство реально не ждет, не создает условия для зарабатывания денег. А, соответственно, законами определяет, кто, кому чего делать и строго контролирует, отличается, за это. Что важно. Значит, энергетическая безопасность России сейчас, это, вот, это же проблема. Энергоэффективность, это важная вещь. Но речь идет о другом. Поставлю задачи, департамент энергетики он не шутит. Он ставит задачу именно энергетической безопасности Значит, для нас это с вами технологический паритет с развитыми странами, и нефтегаз. Вот два, два очевидных э, приоритета, правильно? Значит, вот вам тоже подкрепление. из вот этого 500, 8 да? 10 первых компаний, заметьте, из них нефтегазовые 5 компаний, суммарный оборот 2, больше 2 триллионов, да? И машиностроение 3 компании, суммарный оборот почти триллион. Вот, собственно, это и есть Понимаете, очень много разговоров про вот, да, биологию. Я не против биологии. За, конечно, замечательно все, но биология без машин невозможна. Информационно-коммуникационные технологии без машин тоже невозможно. Машиностроение оно должно быть, оно приоритет сейчас. Его надо тащить. Оно-то подтащит за всем все остальное. А распыление, о котором говорилось, оно с этим и связано, потому что много идей. И, а реально история вот какая. Все сидит пока что на нефтегазе машиностроении. Это основа на самом деле мощи. Государства. Значит, вот, чтобы не быть голословным, да, мы этим занимаемся. То есть, вот я последние два года занимаюсь фантомассийским образом сургутом. Губернатор, соответственно, вот эту идею такого площадки, на которой можно было объединить образование, науку и промышленность, собственно, кампус, мы это условно назвали. Понятно, да? Вот, так вот, собственно, вот мы здесь перечислили тех, кто занимается этим, этим вопросом, этим делом. Уже, собственно, мы занимаемся и школьным образованием, уже занимаемся и детскими садами, сейчас мы уже занимаемся, все это делаем уже. То есть есть уже конкретно реальные работы. А на самом деле сделана еще программа инженера 21 века. То есть мы выстроили сейчас программу, как раз то, о чем здесь говорилось, она уже есть. Программа от детского сада до школы и до инженерного образования в УЗИ, то есть как общее инженерное образование так и нефтегазовое подавание. Эта программа вот имеется, и она брошена там, я Министерство науки поддержана сейчас. В город Сургут включился уже э, в свой закон о развитии до 30 -го года в эту программу. Сейчас рассматривается этот вопрос по фантомассивности. Мне представляется, что это есть тот путь, государство должно сейчас, я возвращаюсь к названию доклада, законы прямого действия. Понимаете, условия создавать уже хватит, уже времени нет нам создавать законы прямого действия с ясными, понятными задачами и с ясными, и комплексными, вот именно вот такого сорта, как Америка конкурирует. Спасибо.